И мы продолжаем играть в Ben and И сегодня мы играем в Ben and Dead. И мы... Ух ты, б -б -б. Вау, вау, стой, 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 остановись. Ай, на. Вставай же. Козявка. Рыбы, козявка. Улюлю. Банки там надо забрать мне. Раз, два, три. Раз. А, нет, стой, стой. Ну, блин, да. Ну, просто там. Вообще уже, что ли? Подождите секундочку. Извините, что так долго я просто закрывала двери и выключила звук телевизора. У, -у, у, так он уже все деревья пора поразломал. Вот ты Еще ты меня и ломаешь. Так не надо меня ломать, блин. Так вообще уже блин, ума как у моржа, блин. Или ума как у лося, блин, да. Ты вообще ш соображаешь, с кем ты связываешься? С настоящим в мире зомби, который хочет не сожрать своего друга, а спасти да вообще с... с кем ты связываешься? С самым популярным зомби, э, зомби, которого зовут Эд. Он что поменял триксторию, что ли? Теперь он не в эту сторону крутит, а в ту. И он стал нем немного быстрее это делать. Ребят, вы видите? Это ужасно, конечно, но, блин. Но и в то же время хорошо. Блин, так. Че? Че? Стойте, я что не сдохну теперь? Ура! Я не сдохла! Юху! Слава Богу! Слава небесам! Слава Богу! Извините, что это коров, просто я думаю, вам не слышно, потому что я смотрела свои прошлые серии, и там было вообще так тихо. Прям не знаю даже. Одну музыку слышно! И, кстати, что я узнала Эта игра действует на нервы И очень сильно Так что, если вы Если вы очень нервируете То лучше вам эту игру не играть А если вы хотите поржать То это точно для вас игра Ну, если вы смотрите, конечно, мой ролик И ржете То это реально видео для вас И игра тоже для вас ну, в смысле, игра для нервирующих людей, знаете? Чувак, ты чё? Чё? Блин, надо было прыгнуть. Да ну, похрен, блин. Капец какой-то, вообще уже не забыл. Да ну, блин, ну хватит, что. Вы издеваетесь? Я думала, что самый последний уровень этого босса самый сложный. В смысле, жизни Вот сейчас, подождите Я туда дойду Вот, смотрите Ладно, потом покажу Вот, смотрите Видите, у него тут жизни И вот эти Я одну жизнь сбила Теперь надо еще два Это Капец какой-то Ему, блин, две жизни Спирать, блин вообще уже не соображает. Этот, блин, тупой, блин, клоун. На то я их и ненавижу, потому что они, во-первых, странные, во-вторых, они сумасшедшие. Да, конечно. Блин, да. Стой, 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 стой. Не убивай меня, дракон. Блин, клоун. Стой на месте. Ух. Кажется, я никогда его не выиграю. Ну, есть, конечно, конец. <coughs> <coughs> Извините. Но есть такое слово бесконечность. Да. Так что можно <coughs>, лишь надеяться, что будет конец этого босса. ПРСТ. <coughs> Ладно. Что ж теперь-то делать будем, а? Блин, чуть не упала, блин, из-за этого дракона, блин, с носом красным на голове своей. Ну как, не знаю, у кого? У лося. вот видите, переворачивает меня даже, а не катает. И что? И... Надо было прыгать. Но я же его не видела, так что не пишите плохие комментарии, что я его не вижу. Я просто не видела его. А и все. И все капец было. Ты можешь, пожалуйста, не стучать, чтобы я попрыгивала. Да, и кстати, это не я прыгаю, а он меня, блин, подталкивает своими стуками. Да, это, конечно же, меня бесит. Так точно, <Слышишь> У него шо, руки, блин, вверх. А, ладно. Вверх достаю. Ломай. Раз, два, три. Раз, два, три. Прыгай. Нет, не прыгай, пожалуйста. Пожалуйста. Уйди. Перевернись. Покрутись. Э -э, что я сказала? А, да ладно. Джамп! Раз, два, три. Джамп! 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 Надо было позже джамп сделать. Да, ну ладно уже. Не сделать сейчас, так будет попозже. Ой, да, ну... Блин. Этот босс вообще... Он вообще... Вот, заканчивается? Ну да, конечно же, он заканчивается, у него осталось две жизни. А я его никак не могу, блин, прибить. <клес> прибить его никак не могу. И, кстати, не говорите моим, что мои видео тупые. Я просто хочу, чтобы вы ржали. Ну, в смысле, смеялись. Фух, ладно спокойно это делаем. И немного повернем камеру. Сейчас я успокоюсь. Все. Ладно. Короче, хочу вам сказать, что вы мне не говорили, что мои видео, блин, тупые. Потому что у меня в школе уже узнали, что мои видео есть в Ютубе. И говорят, что мои видео такие тупые. Ну, реально, а что, если вы снимали видео, и вас отзывали, что ваши тупи, ваши видео тупые. Вот именно, чтобы было побидно. Так вот, и мне обидно. Ладно, ждите, не знаю, какую-то серию. Я уже не помню. Следующую, короче.